На хвилі значного підвищення громадянської активності в Україні після подій Євромайдану в Миколаєві з'явилася велика кількість громадських організацій. Деякі з них намагаються подолати широке коло ганебних явищ та процесів у суспільстві, інші тематично орієнтовані і опікуються проблемами окремих галузей. Громадська організація медичний контроль була створена близько року тому. Її засновники поставили за мету викриття корупційних схем у міських лікарнях і доведення цих фактів до відома громадськості влади та правоохоронних органів. Активисты твердят, что прикладив незаконного вымагания коштов у медицинских закладах без леч. Все лишь абсолютно за свой счет. Начиная с бинтов, заканчивая всеми лекарствами, оплачивание операций. Демьяна, вот что я хочу, заявил, что виноваты во всем люди, они сами суют деньги врачам. И у меня, как он заявил в больнице, есть запись, он заявил, у меня в больнице практически все сложные операции делаются бесплатно. Я что ни разу не слышал. Я знаю, что там от 5 говорю, до 15 тысяч стоит операция. Головний лікар Миколаївської лікарні швидкої медичної допомоги розповів, з чого складається вартість операцій, зокрема на травмованих кінцівках. У відділенні відпрацьована сучасна технологія лікування переломів. Практично всі врачі в травматології пройшли курси по остеосинтезу при головному Харківському інституті, Київському інституті травматології. І на сьогоднішній день всі практично володіють цими методиками. Друге діло, де брати металічні імпланти. С пластины, которые не финансируются бюджетом, можно, конечно, пойти на такие радикальные меры, как отказаться от этих операций. Будет ли это хорошо для населения? Будет ли это для так называемых общественников хорошо? Может быть. Одним из первых медицинских закладов, который привернув внимание активистов, став Миколаевский областный лекарско-физкультурный диспансер. Основная претензия – за диспансеризацию из спортсменов вымогают гроши. Сейчас мы находимся возле медицинского диспансера, спортдиспансера, с которым у нас уже, ну, наверное, больше года или больше полтора идет, ну, скажем так, война. Потому что здесь постоянно с детей вымогают деньги за медосмотр. Что мы уже только не делали. Обращались и к Капусте, и к Юрию Климовичу Дечуку. И уже в милицию хотели. Ну, сколько шум поднимали. И статей сколько было. Некоторые журналисты уже неоднократно публиковали. Вот сегодня позвонили ребята, спортсмены. Вот они стоят, чтобы это не было голословным. Позвонили, пожаловались опять. За прохождение медосмотра требует 50 гривен. Керівник закладу пояснила, на яких умовах у диспансері сплачиваются благодійні внески. На сегодняшний день... Э, членам клубных команд предлагается, мы просим, с учетом малого финансирования бюджетного, вносить, естественно, благотворительные внески. Это не запрещено законом Украины. Это исключительно обговорено с каждым президентом клубов, президентом ассоциаций различных и громадскими организациями спортивными. Противники диспансеру утверждают, что громадские активисты перешкоджают нормальной работе закладу. Это настоящие хулиганы которые э, устроили в стенах лечебного учреждения абсолютный хаос. Они сорвали объявление о бесплатной диспансеризации и, э, размахивая, оскорбляли всех, включая лаборанта, который ведет забор крови в возрасте уже абсолютно приличном. Наибольшее убора активистов вызывает стоимость обследований у лекарнях города, за частности магнитно-резонансной и компьютерной томографии. Почему магнитно-резонансная томография стоит 600 гривен, 500? И мы узнали такой интересный, ну, интересный факт: оказывается, себестоимость МРТ всего лишь 40 гривен, себестоимость пленки. Откуда взялась цифра 600, 500, 400? И почему все должны платить? Когда мы копнули этот вопрос, нам Лариса Юрьевна Дергунова, начальник городского отдела, ответила, что у нас МРТ бесплатно. Безплатно повністю везде. Лікарі пояснюють, що обладнання, необхідне для сучасного обстеження і лікування, потребує значних коштів на поточне обслуговування і ремонт. Бюджетом такі витрати не передбачені. Чим дороже закуплена апаратура, тим дороже її обслуговування. Так, допустим, если аппарат МРТ в средняя стоимость где-то в пределах 10 миллионов, то ежемесячно э, это брендовые фирмы, как правило, выпускают такие вещи. Вот. И, естественно, ежемесячно идет техническое обслуживание. Поломался аппарат, сгорели две катушки стоимостью 340 тысяч. Для того, чтобы мне отремонтировать этот аппарат, в бюджете не предусматриваются деньги на возможные повреждения, возможные поломки. А что же будут делать больные, которые, которым надо выполнять это исследование? Они пойдут в частные клиники. Активистов эти аргументы не переконують. Они наполягают, что озвученные вытраты значно перебільшені. Миф о полном нефинансировании больниц мы пытаемся сейчас опровергнуть. Потому что в третьей больнице в Дубках у нас была тоже акция. Смотрите, там ситуация с УЗИ. УЗИ, как вы думаете, ну какие затраты могут быть на УЗИ? Его в розетку включил? Врачи нам говорят гелий, Не гелий, а как гель. Извиняюсь, гель затрата. Гель. Мы узнали, 5 литров геля стоит 500 гривен. Для того, чтобы обеспечить работу ультразвукового аппарата, недостаточно только геля, который вот сейчас посчитали, сколько геля стоит. Значит, вот давайте там 5-6 гривен. К сожалению, наши украинские фирмы еще не дошли до качества импортных аппаратов. А импортные аппараты требуют, во-первых технического осмотра своевременно, технического обслуживания и, не дай бог, еще ремонта во время поломок. Бюджетом эти суммы, которые возникают посередине года, они никак не предусмотрены. То есть где-то их нужно брать. Кереноки медичных закладов вместо стверджуют, что бюджетного финансирования катастрофично не выстачает если у нас из той субвенции которую мы получили в четырнадцатом году в пятнадцатом году простите в январе при долларе 11 это было пятьсот четырнадцать миллионов и сейчас при долларе 25 вы прекрасно понимаете на что нам хватает учитывая что по итогу прошлого года на одного больного пролеченного в больнице скорой помощи приходилось около 11 гривен в день. В эти 11 гривен, то есть на статью по медикаментам, входят и ДЗД-средства, дезинфицирующее средство, рентгеновская пленка, входят реактивы для лаборатории, то есть анализы. Значит, вот это все входит в эту сумму. То есть, ну, давайте подумаем, как мы в это можем влезть, так, чтобы и обследовать больного, да еще и укольчик какой-то обезболивающий сделать. Оперативных денег нет. Я считаю, вот мне на областную больницу надо дополнительно 2 миллиона оперативных денег которые не проводить торги, мы должны закупать немедленно то и ремонты проводить немедленно тогда, когда в этом есть крайняя необходимость. Мы писали в Министерство финансов от имени областного совета, писали на Верховный совет для того, чтобы изменили законодательную базу. Ведь фактически это возможно за счет вильных залогов. Мы можем за зарезервировать для медицины то, что необходимо без согласования с областным советом. И это решаемый вопрос юридически. Но нам ответили отказа. Никого не интересует, как будут работать медицинские учреждения. Кроме того, лікарні не имеют змоги за бюджетные кошти придбати медикаменты и материалы, не внесенные до специального списку Министерства охраны здоровья. Мы имеем такую постанову Кабмина 240, где нам значит, разрешено закупка из бюджетных средств только препаратов и медицинского обладнания, которое имеет референтные цены на сайте МОЗ. Так вот, с начала этого года и в конце предыдущего рентгеновской пленки на сайте МОЗ референтной цены вообще нет. Следовательно, за бюджетные деньги мы ее закупить не можем. 96% спирт больница не имеет права закупать. Вы понимаете, что это такое? Больница не имеет права покупать спирт. Нам до 20 тысяч надо денег на обеспечение больницы спиртом 96%. Где взять деньги? Если мы не будем покупать этот спирт, больницу надо останавливать. Знают это громадские деячи? Пионеры движения, разрушения. Проблематичным є також придбання знеболювальных и наркотичных препаратов. Больница не может закупить наркотики. Мы проводим торги, никто не участвует. Что такое без наркотиков и препаратов для наркоза хирургическое отделение? Это остановка оперативной активности вообще. А как жить? Наші тільки через фонд. Тільки большої должен заплатити. Давайте говорить вещи, називати своїми іменами. Бально должен заплатить 200 гривень тільки за наркоз. Ми купим для нього для нього наркотичні средства і средства без для реанімації після операції, і таким образом ми обезпечимо другого. Ні у нас виходу. Громадські контролери впевнені, що всі аргументи лікарів це лише відмовки, а коштів цілком вистачатиме, якщо правильно з ними поводитись. Само финансирование официальное через бюджет, оно выполняется на 100% полностью. Примерно в том же объеме есть внебюджетные фонды, которые в Николаев поступают, и они профинансированы полностью. То есть примерно двойная сумма по бюджету для медицины от государства поступила. Если бы эти все деньги, которые сдирались с пациентов, не воровались. А использовались хотя бы на больнице, да, сдирались пусть бы, да, ну, теоретически, да, сдирали с МРТ там по 400, по 600, по 800 гривен, с КТ там 600 сейчас стоит 500, а шли на больницу, у нас в больнице были как в Израиле или в Германии, даже лучше. Дорогие активисты заявили, что четко визначити необхідні суммы та и їх их лекари а Стандартна А стандартная отговорка в любой больнице: почему вы берете деньги? нам не хватает денег. Мы приходим к главврачу, скажите, пожалуйста, сколько вам не хватает денег? Ни один главврач не сказал, сколько им не хватает денег. Их устраивает просто система побора, которая немножко идет в карман, немножко идет ну, на закупку действительно того же геля, я не буду спорить. В нашій знімальній групі керівники медичних закладів охоче назвали суммы, яких не вистачає для нормальної роботи лікарень, враховуючи масштаби бюджетного фінансування. Мільйон двісті в прошлом, позапрошлом году, мільйон вісімсот було в прошлом году на обеспечения медикаментами. Ну, статья по медицинским препаратам, пленке, то, что я говорил. Необходимость составляет около 5-6 миллионов. Вот. В год. Вышел из строя аппарат сосудистой хирургии ангиограф. Ремонт 400 тысяч. Он стоит, он не работает. А он единственный в области. У нас сейчас поломался аппарат рентгеновский, стоимость трубки 200 тысяч. У нас поломался датчик на УЗИ 62 тысячи. У нас вышел из строя аппарат э, в лаборатории 52 тысячи. Таким образом, нам где-то до миллиона надо сейчас денег для того, чтобы восстановить оборудование и делать э, беспрерывную работу отделения. Об этом знают эти громадские девичи. Деятельность активистов – это разрушительное невежество. Невежество, как и в знании проблем, которые возникают, колоссальных проблем здравоохранения, так невежество и законодательного. Потому что они прикрепились только с 49-й статьи Конституции, абсолютно не обращая внимания на те решения Конституционного суда, бюджета Украины, государственного на 15 год. До речі, те, що 49-та стаття конституції, у якій йдеться про безкоштовну медицину, фактично не діє. Визнали і президент України, про що він заявив 16 квітня на засіданні Національної ради реформ, і прем'єр-міністр. Прийшов час чесно визнати, конституційна норма про безкоштовну медицину це просто текст на папері в Україні. Немає безплатної медицини, все платне. Лекари підтримують думку президента та прем'єра, активісти з керівниками держави не погоджуються. Очень бы хотелось, чтобы Верховный Совет, наши депутаты народные все-таки отнеслись с пониманием и внесли какой-то ряд изменений в эту статью Конституции. Нужно просто признать правду, что нет у нас бесплатного лечения, обследования полностью. Есть какие-то моменты, где мы можем обеспечить силу нашего финансирования, это медицинское лечение и обследование, а где-то мы не можем. Нет бесплатной медицины. Это блеф и обман людей. Мы понимаем, что сегодня больной приходит в больницу, ему дают такой список, и он идет и покупает себе медикаменты, потому что у нас нет для этого денег. Так надо официально признать, сделать расценку и калькуляции, и тогда медицинские работники будут лишены права ложить деньги в карман, идти в кассу в больнице, заплатить и получить медицинскую помощь. Заявляет глава государства, премьер-министр, да, что надо страховую медицину, что у нас не может быть бесплатной. Но ну, извините, вы должны гарантировать основные как бы, столпы конституции, медицина, образование. Если вы не можете этого гарантировать, давайте референдум проведем по поводу медицины. Готовы мы к платной медицине? Мы не готовы. У вас есть деньги на операцию? У меня нет. Сколько стоит операция, вы знаете, любая минимальная от 5 до 15 тысяч. Окремая тема для критики и звинувачень благодійні фонды, створенные при лекарнях места. Есть фонды, при каждой больнице, которая неизвестно кому принадлежат, никто не знает, кто их хозяин. И почему-то все врачи отправляют платить не в кассу больницы, которая рядом стоит, паутиной заросла, а именно в фонды. Куда уходят деньги с этих фондов, никто пояснить нам не может. Люди не догадываются о том, что никому из врачей эти благотворительные фонды не нужны они нужны для того, чтобы администрация могла обеспечить врачей необходимым материалом для оказания помощи при поступлении ургентных людей, у которых нет возможности себе что-то приобрести. Активисты вважают, что подолати існуючі коррупционные схемы в медицине возможно лишь за участие правоохранительных органов. По-моему, вся коррупция в медицине пошла именно от бездействия наших внутренних органов. О том, что там собира э берутся взятки и берутся, берутся деньги за все подряд и не оказывается лечение, знает весь город. Но наши внутренние органы, они закрывают глаза и делают вид, что ничего не происходит. А пока еще медичный контроль, почав диеты властным силами, и здійснювати не и свои редние рейды лекарнями места. Многие или с фотоаппаратами, или с телефонами начинают. Вот даже сегодня какой-то мальчишка зашел. А сколько у вас стоит? А что это? Ну, это да некрасиво, понимаете? Если я сижу и у меня я только начала измерять там какие-то э, параметры, начинаются вот эти вот э, сколько стоит и понимаете, отвлекаешься. Так тоже невозможно работать в таком режиме, когда люди не разобрались с ситуацией, не понимают, из чего формируются бюджетные деньги, на что нам их хватает, на что не хватает. И так однозначно всех очернить сотрудников. Непонятная агрессия. С медицинскими работниками ведется разговор в унизительной, оскорбительной форме. І очень печально, що масової інформації питаються внушить да громадські організації, питаються внушить людей, що медицинські роботи нас корумпирували, що це взятки, що це вимагатели. Певних результатів миколаївські контролери медицини вже досягли. Учити то що нас. В средствах массовой информации сделали вымогатели. Я категорически запретил с 1 января принимать благотворительные взносы. И, и сегодня катастрофическая ситуация в больнице. Вот мы э, э, не можем сегодня закупить пленку. Более двух месяцев пленки у нас нет. Чергова ініціатива активістів підписання так званого меморандуму між владою, закладами охорони здоров'я та громадськістю про надання платних і безкоштовних медичних послуг. Основна стаття меморандуму какая? МРТ, КТ, УЗІ, рентген, аналізи, обслідування, щоб проходили, ну, проводилися для всіх верст населення безкоштовно. Безплатно завжди. Має бути для інвалідів, для пенсіонерів, для дітей, для ну, відповідно, льготні категорії, такі основні. Останні версти населення. Хорошо, смотрите, ми готові платити за МРТ 40 чи 50 гривень. Ну не 500. Тобто, от ідея нашого меморандуму. Мы не вправе заключать это соглашение с ними, потому что это общественная организация. Это, во-первых. Во-вторых, я являюсь просто управлением в структуре облгосадминистрации. Я так поняла со слов Дмитрия, что, наверное, они этот текст меморандума оставили у вице-губернатора у Оксаны Альбинной Янишевской. И кто там дальше с ним работал, я не в курсе. Мне он не предоставлялся ни на прочитание, ни на обсуждение. Слід зазначити, що лікарі не заперечують наявність певних недоліків у їх роботі. Визнають і окремі факти корупції в медичних закладах. Вони готові співпрацювати з громадськістю над виправленням ситуації, але за умови конструктивного діалогу. Если такие факты вы обнаружили, пожалуйста, в каждом лечебном заведении, есть главный врач, начните оттуда, подойдите к главному врачу. Если главный врач вам не поможет ликвидировать этот факт, тогда, пожалуйста, городское управление здравоохранения к вашим услугам, областное управление э, к вашим услугам. Но такие факты мы должны знать. Мы же не против наводить порядок. Мы не говорим, что мы, у нас все идеально, все хорошо. Да, у нас есть нарушения, мы это признаем. И вот по э, э, тем последним э, э, проверкам или замечаниям были приняты меры. Вот. Мы за то, чтобы был порядок в больнице. Конечно, к сожалению, есть случае такие вымогательства. Мы же не отрицаем это. И давайте вместе будем наводить порядок. Предлагаем: приходите к нам, помогайте, участвуйте в э, методах э, изыскания дополнительных средств и решения вопроса об их распределении. Нет, нас это не интересует. Нас интересуют наши права. Но если вы себя называете общественной организацией, то цель ее улучшить, достигнуть какого-то КПД. Если это будет только мониторинг недостатков, это не может называться общественной организацией.